Новый год – один из самых любимых праздников и у детей, и у взрослых. К его приходу в нашем доме все готовятся, наряжают елку, зажигают на нее огоньки, украшают разными игрушками. Здесь будут веселье и шутки, и смех. На праздник себе приглашаем мы всех. Как вам не стыдно? Уже который раз Новый год встречаете, а ни разу не пригласили меня сами. Ну что, праздник? Новый год, наверное? Да, Новый год. С песнями? С песнями. С танцами? С танцами. Ой, не могу. С подарочками? С подарочками. Ой, держите меня, не могу. Ты еще с Дедом Морозом ходи. Угадала, с Дедом Морозом. Ой, не могу. Никакого праздника у вас не будет. Ни песен, ни танцев, ни подарочков. Никакого Деда Мороза у вас не будет. Ничего у вас не будет. Как это не будет? Почему не будет? А дело в том, что валенки волшебные, валенки скороходные, в которых должен был прийти к вам на праздник Дед Мороз, вот они. На мне. Что же вы, ребята, не схватили ее, не сдержали? Как же Дед Мороз босиком сюда придет? Ничего, есть выход. И Деду Морозу помогут. Пожалуйста,
Ты чего же это радуешься? Ладно шла, или хороший нос сутала. Тут зайцы с бедными в тарелке играли и пели на этом самом месте. Скажите на милость. Вот вы мне не верите. Как же не верить? Нынче день-то какой? Старому году конец, новому началу. Под Новый год и не такое случается. А что же? Да так ли, нет ли? А говорил мой дед, что самый канун Нового года довелось его деду встретиться со всеми 12 месяцев. Да ну. Чистая правда. Круглый год старика увидал. И зиму, и лето, и весну, и осень. А ты зачем сюда? В какую стужу взяла? Мачеха послала поросу набрать, дров нарубить. Вон как. Значит, ты сирота. Да ты и амуниция у тебя второго срока. Ну, видно, насквозь тебя продувает. Ну давай, я тебе помогу. А потом и за свое дело. А у вас какое дело? Елку мне нужно вырубить для самой королевы. Завтра у нас гостей полон дворец будет. Вот и надо нам всех удивить. А что же у вас на елку? Как что? Что все вешают, то и у нас повесят. Всякие игрушки, хлопушки, погремушки. Неужто королева еще в куклы играет? А чего же ей не играть? Хоть она и королева, да не старше тебя. Как померли ее родители, король с королевой, так и осталась она. Хозяйка, и себе, и другим. Значит, и королева у нас сирота. Выходит, что сирота. Жалко ей. Как не жалко? Некому поучить ее уму-разуму. Ну, твое дело сделано. Голосу на неделе хватит. Теперь пора и мне свое дело. Делаешь будет ждать, а то попадет мне от нашей сироты. Она у нас шутить не будет. Давайте я вам одну елочку покажу. Уж такая красивая елочка. Пешечка вверх. Что? Покажи. Ты видно, здесь в лесу своя. Недаром зайчик сделал, на горелку тебе играет. Вот, брат, принимай хозяйство, как будто все у меня в порядке. Снег им нынче доволен, весна плохой, сосны последом. Переморозку взгляд, видишь, Спасибо, брат. Видать, ты славно поработал. А что у тебя на речке ты найдешь? Крепко лед стал? ничего, держится, не мешает еще подморозить. Мороз, за нами дело не станет. А теперь пора нам к нашему празднику подготовиться. Снег лесу обновить, ветви посеребрить, магнит рукавом. Ты видишь, хозяин? А не рано? До вечера далеко, довольно санки чайка стоят. Значит, люди по лесу бродят. Заметешь тропинки снег, ни мансю, ни выходца. Ты полегоньку начинай, подуй ветром, мети метелью, они догадаются, что домой пора. Ну что ж, начнем полигон. Снежные вьюги, верные слуги, заметите все пути, чтобы в чащу не пройти ни конному, ни пешему, ни леснику, ни лешему.
читать. Еще начитать. Только вашу высочайшую резолюцию, наверное, продать. Что же я должна написать? Одно из двух, ваше величество. Либо казнить, либо помиловать. Помиловать, казнить. Лучше напишу казнить, это бабочка. Что вы наделали, ваше величество? Вы только что казнили человека, не задумав. А вы знаете, что я могу казнить? И даже сегодня, если захочу. Ваше величество. Да-да, а вы почему вы... Чем же я прогневал ваше величество? Что бы я ни сказала? Ханна. Неверно. Что бы я ни написала? Я не буду вам возражать. Водичку. Хорошо. Сколько будет 8 и 8? Это водички. 11. Совершенно верно. А сколько будет, верно, ваше величество? А сколько будет? Сколько на сколько? Какой будет человек? А скажите, что бы вы сделали с другой ученицей, если бы она отказалась ответить вам, сколько будет 8 и 8? Я не осмелюсь ответить, ваше величество. Ничего, я разрешаю. К сожалению, из таких учениц не будет никакого толку. Они так и остаются недоучками. Я хочу ребята, которые питах слабые. Выйдите путь цветы и развести сады, и не укротить тайфун. Все может магия, есть у меня тепло, только вот дело в том, что всемогущий маг лишь на бумаге я. Дар преподавателей, время за мной тратили, дар за мной мучился, самый искусный маг, да-да-да, мудрых преподавателей. Слушал я невнимательно все, что не задавали мне, делаем кое-как. Делать хотел разум, а получил разум, розовую гору, желтой полосой. Вместо хвоста нога, а на ноге рога. Я не хотел бы вновь встретиться с той козой. Даром преподавателей, время за мной тратили, даром за мной мучился, самый искусный маг, невнимательно. Все, что не задавали мне, делая кое-как. Делать хотел, уйду. Слон получился вдруг, крылья как у пчелы, вместо ушей цветы. Ночью мне снится сон, плачет коза и слон, плачет и говорят, что налетел ты. Даром преподавателей, время за мною тратили, даром за мною мучился,
Зеленеешь, солнышко блестит, а в наших королевских лесах распускаются весенние цветы. Посему всемилостивейший повелевает доставить в новую воду полную корзину подснежников. Того, кто исполнит нашу высочайшую волю, мы наградим королевство. Я давно не писал диктант, Ваше Величество. Ну, прошу, вспоминайте его. Кстати, печатаю, Воля ваша. А что, мам, в эту корзинку много золота войдет? Немало. На шубу хватит? Что ты на шубку, дочек? Она полная приданая хватит. На в эту. А тут уже говорить нечего. На золоте ведь есть, будешь золотей делишься. Золотом уши завесишь. А вдруг кто-нибудь пойдет в лес, да и наберет там подснежников, и достанется ему вот эта корзинка золота? Ну где там? Вон какие сугробы. До самой крыши на него. Ел бы я свою шубейку, ты попробуй весна. Вот ты, дочек, я тебя за дорогу не пущу. Погляди, в окошко замерзнешь. Как они там Ну так вы сами в лес ступайте. Что ж тебе, дочка, как до матери не жалко? Хороша, дочка. Зато помогла хозяину сама на улицу не выйти. А молодую мать ходит. Как же, вас выгонишь, вы жаб лишнего для дочки не ступите. Если вы сами идти не хотите, меня не пускаете, так пусть магистрат ходит. Лоша. Максим, я хотел. Ну что? На горе идет? Максим. Словно по облакам идет. Ну что, обогрелась? Надо тебе еще кое-куда сбегать. Куда же? Далеко? А, пустой Лес, левин. за подснежниками. Теперь подснежники, все мальчик. Не пойду я. Как ты не пойдешь? Садись на место, глупая! А ты потом на голову корзину в руки, да? Рассмотри у меня, если знаешь, что тут со телевизором посидела. Ищу. Идем, замерзай на дворе. Иди, да без подснежников возвращайся. Рук своих не разглядишь, и не знаю, куда зашла. Ни вперед, ни назад дороги нет. Вот и пришла моя смерть. Мало я хорошего видела, а все-таки страшно помирать. Разве по
меня мальчиком за подснежниками. Слышишь, братец, апрель, за подснежниками. Значит, твоя гостья, принимай. Я бы и сама посмеялась, дедушка. Да не до смеха мне. Пришла наша королева корзину золота тому, кто принесет во дворец корзину подснежников. Вот и послали меня в лес. Плохо твое дело, голубка. Надо апреля месяца ждать. Я и сама знаю, дедушка. Надеваться мне некуда. Ну, спасибо вам за тепло и за привет. Выходи, девушка, не спеши. Братец Николай, уступи мне на час свое место. Да я бы уступил. Да не бывать апреля, раньше марта месяца. Ну, за мной дело не станет. Что ты скажешь, братец Фигар? Ладно уж, я уступлю, спорить не буду. Если так, то будь по-вашему. Разбегайтесь, ручьи, растекайтесь лужи, наползайте муравьи после зимней стужи, пробирается медведь после лесной валежи, стали птицы песни петь, и расцвел подснежник. Спасибо тебе, апрель месяц. Всегда я тебе радовалась. А счастье, как в лицо увидала, так уж никогда не забуду. Сам ей не забудь, вот тебе колечко на память. Смотри на него, вспоминай меня. Если случится у тебя беда, брось его на землю, воду или снежный судок. И скажи, ты катись, колечко, и синий прилечко, летний синий,
Вы ошибаетесь. Сколько дней в декабре? Ровно 31, Ваше Величество. Значит, сегодня 32 декабря. Это небесная новогодняя шутка, Ее Величество. Нет, я вовсе не шучу. Вот завтра будет 33 декабря, послезавтра 34, 35, 36, 37. Декабрь не кончится до тех пор, пока мне не принесут полную корзину подснежников. Как вам угодно, Ваше Величество, но их не принесут. Да, опять? Опять и опять. Истина мне дороже головы. 37 декабря не бывает, а 8 и 8 64, Ваше Величество. А подснежников сейчас нет и в лесу. Они не появятся раньше апрель месяца. Вы что, сговорились все? Апрель да апрель. Даже после этого не хочу. Если у меня не будет подснежников, то у кого-то из моих отданных не будет головы. Каждый век приготовит приговор. Ваше Величество, по королевскому указу эти женщины принесли во дворец целую корзину подснежников. Дайте их сюда. Ну вот, Новый год наступил и в моем королевстве. Можете меня поздравлять. С Новым годом, Ваше Величество! С новым счастьем! С Новым годом! С Новым годом! Зажигайте елку, я хочу веселиться! Что каждый год нам приходит Новый год, зажигает нашу елку и заводит хоровод. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. Веселей ладоши, хлопай, нежнее сегодня. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. В этот раз мы спускаясь в новый класс, и снежинки за окошко смотрят весело на нас. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. Писать можем целых 3 часа, и нисколько не устанем, вот такие чудеса. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. Если танцев будет мало, есть у танцев поворот, мы станцуем все сначала, а потом наоборот. А теперь считаю, что это неправильно. Да, Ваше Величество, так не бывает. Сейчас домой пойдешь? Здесь стань и смотри.
еще один звук, и ты вылетишь отсюда. Ну, я не разрешаю тебе. Взяли по корзинке и пошли себе в лес. Увидел две тропинки протоптанные. Ну, говорю я тоже, ничего быть, мы не виноваты. Вот и пошли. Пришли к одному месту, к озеру. Вода в нем не мерзнет, а по берегам сюда видимо, невидимо. Разные цветы ваши мечты, я таких и не видала. Молчи. Ваше Величество, мы дороги не знаем. Вот она, Ваше Величество, моя платье. Значит, ты сегодня получишь полную корзину золота. Спасибо, Ваше Величество. Ты не скажешь, ты нашел корзину? Кому обещала? Ты понимаешь, что я королева? Снимите с нее платок и рукавички. Какое красивое колечко. Даже у меня, пожалуй, нет. Где ты его нашла? Не скажу. Не скажешь? Нет, ну гляди, вот твое колечко. Ты катись, колечко, посильнее колечко, в летний синий, в берегу осенний, на по-зимнему ковру, к новогоднему костру. Держите меня! За вами знаю, где пропала я! Лошадей! Домой! तो खाया तू तेरे नहीं पापा Кучер! Bigla kang berakto rin. Jadi apa gitu? Бессмертный мир! Не может быть! Как это не может быть? Подснежник! Сын вышел помочь! Но это не подснежник! А мантиши! Это не мантиши! А ромашки! Где ромашки? Ваше Величество, Извольте поглядеть! земляника, Черника! голубика, Малина! Кажется, у меня солнечный удар. Воды, воды! Воды, как в Мистерине! Есть воды! Вот вода, как в Мистерине! Да не надо мне воды! Я и так вся вымокла! И то верно!
Я только ехать не на что. Будет на чем ехать. А я бы хотела, чтобы все было на своих местах и в свое время. Лето летом, зима зимой, а мы у себя дома. Исполним. А тебе чего служить? У костра погреться, да и ладно будет. А нам обеим по шубке. Да погоди, куда торопишься? А что там ждать? Хоть какую не наешь шубейку, хоть на собачьем меху. Держись, носить вам их не сносить. Дура ты, дура. Если шубать, это хоть собою. Сами вы дура. Мама, что себе собачью шубу купился, так мне навязала. А коль не нравится, вы мне свою отдайте, теплее будет. А сами замерзайте, кустом не жалко. Ах, я отдала, держи карман шубы. Мама, что себе собачью шубу купился, так мне навязала. А вам собачка как раз к лицу. Лаете, как собака. Сама собака. Нет, вы собака. Сама собака. Нет, вы собака. Kayak lari? Pulang kau. Tuh. Kau ngatur ni. Костер горит, доесть, погреть. Сейчас. Куда ты собрался? Нет, туда нельзя. Kimi idi? Itu beli kristal. Ah, ini. Beda kan? Beli ada tu. Через буреломный шаг идет с нами Сан. Там я коней, уши саней. Мам, Мои сыны, как Максим. золоте, как Максим. И плещет серебро. Кто будешь? Играть что? Что за кроме? Да только без колокольчиков и бубенчиков песен не весело. Вот так все. Подарите мне свою песню. Mama, Мама. Это живой, всей честной компании. Разрешите погреться. Ходи, здесь. Добрый вечер, сударь. Вот опять довелось нам свидеть. Третий раз. Только теперь вас и не узнаешь. Чисто королева. Что ты такое говоришь? Виноват, ваше величество. Слушайте, грейтесь, грейтесь. А то вас зуб на руку попадает. Вечером и дальше поедем. Вот если бы нас на тех белых конях подвезли. Используйте победить, ваше величество. Не надо, я еще королева. Послушай, Камила, отведи нас в своих санях. Я тебя за это по-королевски награжу. Спасибо, ваше величество. Ну, мне все видно. Но кому нас не отпаснуть? Или ты не так сказал? Вот и она ответила не так. А королевы иначе не разговаривают. Они приказывают, а не просят. Да вы бы, ваше величество, не по-королевски, а сказали бы попросту. Подвези его, сделай милость. Я, кажется, поняла. Отвези нас, пожалуйста. Мы очень замерз. Конечно, подвезу. Я вам сейчас и шубу дам. Прощайте, братья месяцы. Желаю здравствовать, хозяин! Счастливо оставаться! Добрый путь! Нежного здоровья! Прощай, Андрей, месяц. Прощай, милая! Жди меня в гости! Ай, месяц молодой, гаснут слезы чередой. Из распахнутых ворот солнце красное идет. Митер. Старый метет, много дней и Новый год. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Успокойся. Блин, Дед Мороз нормально. А без помощи. Мы очень стараемся. Надеемся, что наша сказка вам Так, не делай. понравится. Язычный голос. Кто же это? Дед Мороз! Да, Дед Мороз. Ребята, ведь он уже здесь.
Все за тобой его позовем. Давайте скажем вместе. Дед Мороз, появись, мы тебя заждались. Новым годом! Новым годом! Добрый, славный Новый год! Теперь слушайте. Загадать хочу загадку. Сейчас пойдешь. Нет конца строчки, там стоят три точки. Поверь, мой, они всегда с тобой. Согреют две сестрицы, зовут их рукавицы. Правильно. Шапки снежные надели, нынче яблони и ели, и машины, и дома. Это к нам пришла зима. Правильно. Они обычно для житья. Играют, видел я. Бывают на сосне, на елке и называются елки. Правильно. Мягко светятся иголки. Войны дух идет, а? Елки. Правильно. Ну, молодцы. Все знают. Ну, а теперь... Ты что-то потерял, Дедушка Мороз? Вот незадача. Куда-то мешок с подарками запропастился. Ребят, вы не видели мешок с подарками? Я их нес, припоминаю. Где упал мешок, не знаю. Юго было, снег кружил. Где подарки обронил? Лес велик, пойду искать. Вам придется обождать. Дедушка Мороз! Кто там дедушку зовет? Пусть скорее сюда идет. Вот, мешок с подарками сам сюда идет. Ты куда ж запропастился? Путешествовать пустился. Должен ты стоять на месте и ходить со мной вместе. А что будет все наоборот? Ну, стой, стой, погоди, никуда не уходи. Я мешок не простой, а волшебный. Вот какой. Ну, мешок, поближе, покружи, всем ребятам покажи. А теперь ты нам скажи. Вот, стой, стой, погоди. Куда ж ты? Стой. Мы хотим, чтобы чудо совершилось. Подарки мы здесь появились. Не верю в это. Посмотрим, что внутри. О, да здесь лежат подарки. Как их много, погляди. А ну-ка, помощнички мои, помогите раздать ребятам подарки. Первая сторона, первая сторона. Сейчас победим. Да подожди. Я сказала, подожди. Mama minta kucing korban. Tunggu dulu. Khaskat yo'q deb bilin, yo'q fonlar.
Там